Скажу вкратце, а то холодно, ужасно. Ехал я из дилерского центра, и начались у меня сильнейшие удары в редукторе, в задней части автомобиля. Вот он. Мы стоим, все, мы сломались, короче. Теперь мы будем капиталить его, делать капитальный ремонт, менять этот редуктор. Все менять, короче, будем делать. Надо восстанавливать моего красавчика, потому что он, вон он, стоит, мигает, плачет. Мой хороший, мой любимый, родной. Что ж ты так тут стал на холоде-то? Ой, чуть-чуть не доехали, всего каких-то километров, наверное, 5 до общаги. Вот, короче, такие дела. Так что я буду теперь все это время снимать влог о том, как мы его будем делать. Ну, кто-то его же будет делать. Может быть, просто куплю запчасти, сам попытаюсь установить. Ну, не знаю. Ни разу не пробовал такое делать, не менял. Вот такие дела. Если получится, то сам. Если нет, то будем либо в дилерском центре, либо на обычном СТО. Все, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайк и под одеялко, чтобы не замерзли. А мы пока ждем Влада Клименко. А мы пока ждем парнишку. Сейчас должен приехать утащить нас. Ой, может, где-то уже подъезжает. Ой, дубак. Ой, пойду в машину, короче. Ладно, давайте. Всем удачи. Пока-пока.